Всем привет! С вами Жека и Смешинка. И мы продолжаем тему Хэллоуина. И сегодня у нас сезонный набор Лего. Лего, кошелек или жизнь. Под артикулом 401-22. Спереди изображен сам набор. На боковой стороне мы видим фигурку скелета размером 1:1. И сзади у нас небольшой сюжет. Теперь откроем нашу коробку. Открываем клапан. Здесь у нас инструкция. И три небольших пакетика, а также две маленькие пластины. Теперь соберем наш набор. Ну вот мы собрали наш набор, и он очень классный. В нем есть необычные фиолетовые детали. Давайте рассмотрим сначала мини-фигурки. И первая мини-фигурка у нас будет мини-фигурка скелета, а может быть это и костюм. У него необычные руки, потому что у тех скелетов, которые у нас есть, руки не согнуты в локтях. А в целом обычный скелет. Вторая мини-фигурка, мини-фигурка девочки в костюме маленькой ведьмы. Кофта у нее выполнена в виде корсета с понтом и в голубых штанах. В руках у нее, конечно же, ведерко для сладостей, пока еще пустое, и метла, как у настоящей ведьмы. Шикарная шляпа черная, большая. И сзади мы видим тот же самый корсет. Рядом с домом у нас растет мрачное дерево. Оно черное, листья у дерева из болотного цвета. На верхушке сидит летучая мышь. Внизу растет морковка. Такое дерево. И сам вход в дом. Небольшие окошечки мы видим, что нас встречает скелет. И скелет, наверное, приготовил нам сладости. По стене ползет паук. Есть небольшое подобие гробика с костью. Небольшая дорожка. Также растут морковки. Дверь может открыться, и нас встречает скелет. Повернем наш вход и увидим, что у скелета приготовлены пирожные. А также есть какие-то подсвечники. Набор замечательный. Есть летучая мышь, которую давно мы не встречали в наборах Лего. Также есть классные аксессуары у девочки маленькой ведьмы и ее костюм. Скелет, пирожные, морковка или тыква. И этот набор хорошо дополняет серию мини-фигурок 14 серии. Если собрать всю коллекцию, то можно сделать потрясающий мультфильм по тематике Хэллоуин. Если вам понравилось наше видео, ставьте пальчики вверх, подписывайтесь на наш канал.
С вами были Жека и Смешинка. Пока-пока.